Москва так и не приняла предложение о 30-дневном прекращении огня. Как на это отреагируют партнеры Украины? Трамп может прилететь в Стамбул на переговоры о завершении войны России против Украины. Кто для него теперь Путин? По-прежнему тот, кто хочет мира, или все же тот, кто водит его за нос? И какую игру затеял кремлевский диктатор? Давайте разбираться. Лидеры Украины, Германии, Польши, Франции и Великобритании 10 мая призвали Россию прекратить огонь минимум на 30 дней, начиная с 12 мая. В ответ Путин предложил Киеву начать прямые переговоры, цитирую, без каких-либо предварительных условий. Место встречи – Стамбул, время – полдень, 15 мая. Совершенно очевидно, что это предложение кремлевского диктатора было нацелено исключительно на затягивание войны. И в Киеве отреагировали на него очень быстро. Мы ждем завтрашнего дня прекращения огня. Полное и длительное, чтобы дать необходимую основу дипломатии. Нет смысла затягивать убийство. И я буду ждать Путина в четверг в Турции. Лично. Надеюсь, что россияне в этот раз не будут искать причины, почему они не могут. Владимир Зеленский, президент Украины, в Телеграм. В ночь на 12 мая российская армия запустила по территории Украины 108 ударных беспилотников. Пострадали Одесская, Донецкая, Херсонская, Николаевская, Житомирская области. Таким был ответ Кремля на предложение о прекращении огня. Впрочем, Москве решили дать время до полуночи. Часики тикают, заявили в правительстве Германии, а канцлер ФРГ Фридрих Мерц еще раз напомнил о санкциях. Мы призываем Россию теперь наконец встать на путь подлинных мирных переговоров. Если этого не произойдет, мы не колеблясь вместе с нашими европейскими партнерами и Соединенными Штатами Америки еще больше усилим санкционное давление. Москва на этот раз предпочла хранить молчание. Было лишь заявление кремлевского пресс-секретаря Пескова, мол, давить на нас не нужно, и позиция МИДа, озвученная Захаровой. Она сказала, что Запад добивается перемирия, чтобы дать передышку украинской армии, наладить логистику и подвести новое вооружение. В принципе, все ожидаемо, и методы все те же – врать и затягивать время. Что ж, новый 17-й пакет санкций Евросоюза может быть принят уже в ближайшие дни. Под ограничения попадут банковские и энергетические секторы России. В черный список теневого флота добавят около 200 судов. Плюс планируют расширить санкционный список физических и юридических лиц. Кроме того, европейские партнеры готовы предложить Украине дополнительные пакеты вооружений. Если Путин в очередной раз отвергает прекращение огня, то логичным выводом будет то, что давление следует оказывать не на жертву агрессии, а на виновника агрессии до тех пор, пока он не почувствует боль и не станет более благоразумным. Что же касается позиции США, то Дональд Трамп сразу же поддержал 30-дневное прекращение огня. Более того, он заявил, что верит в то, что Россия на это согласится. Теперь президент США возлагает большие надежды на переговоры в Стамбуле и даже не исключает, что и сам может туда приехать. Я думаю, что может быть хороший результат от встречи между Россией и Украиной в Турции. Я настоял на том, чтобы она состоялась. Я думаю о том, чтобы прилететь туда. Есть такая возможность, что все может случиться. Мы должны это сделать. После этого заявления Владимир Зеленский еще раз подтвердил, он будет в Турции. Президент Украины также выразил благодарность всем, кто помогает в организации этой встречи. В телефонном разговоре с президентом Турции он обсудил ключевые детали мероприятия. А вот будет ли там Путин и в каком составе приедет российская делегация, вопрос пока открытый. Агентство Bloomberg сообщает, что европейские лидеры призвали Трампа выполнить свое решение и ввести новые санкции в отношении России, если кремлевский диктатор откажется от встречи с президентом Зеленским. Ведь давление на Россию должно быть как со стороны Европы, так и со стороны Соединенных Штатов.